Когда вирус начинает танец, каждый новый вдох – шаг в бездну. Ничто не предвещало беды, но внезапно мир охватывает неизвестная болезнь. Врачи и ученые оказываются в самом эпицентре событий. Каждый бежит в свои лаборатории и операционные, пытаясь заглянуть дальше границ известного. В городах растет паника, где-то звучат сирены, где-то опустели улицы. Ощущается надвигающаяся опасность. Больницы словно вымерли, лишь гул приборов прерывает стерильную тишину палат. По пустым улицам гуляет лишь эхо тревоги. Планета затаила дыхание, ожидая новую волну. Фильм передает ощущение, что каждый шепот на экране – последний перед концом света, а каждый кадр – шаг к неизведанному. После фильма не сойдет легкая дрожь, каждый кадр звучит отголоском наших страхов. Фильм напоминает, что мир хрупок, и только наука и солидарность могут бросить вызов неизвестности. Вы ощутите, как важно ценить каждую жизнь, ибо любое неосторожное движение может изменить все.